Как его надо назвать? Свекольная бомба. Да. Давай. А это свекольная бомба. Работает действительно взрывно. Вот, сюда входит корень имбиря свежий, свекла тоже свежая. А вкус вообще изумительный. Вкус получается как с клюквы, как салат из клюквы. Ничем не отличается. Есть немножко сока лимона, ну, рецепт будет внизу. Но вкуснятина неимоверная. Никто не знал, что свеклу можно есть сырой. А в этом виде даже не подумай, что это свекла. Салат из свеклы, сыроедный, от Татьяны Космыниной. В состав салата входит свекла свежая, корень имбиря свежий, лимон, мед и корица. Итак, почему сырая свекла? Потому что очень вкусно и чрезвычайно полезно. Благодаря свекле лучше усваивается белок и кальций. Соответственно, кости будут крепче. Сырая свекла снижает уровень плохого холестерина и чистит сосуды, и в результате такого свойства исцеляет от атеросклероза и гипертонии. А тот, кто съест свеклу, улучшает функцию печени, очищая ее от жировых отложений и другого мусора. Кишечник тоже рад сырой свекле, которая усиливает перистальтику, профилактика запоров, и насыщает организм магнием, бором, кремнием и витаминами группы В и много чего еще полезного. Вот, например, микроэлемент бор повышает либидо и подвижность сперматозоидов. А при железодефицитной анемии свекла – лучший овощ, содержащий железо, которое усваивается очень быстро. А хотите иметь здоровые волосы, энергию, употребляйте свеклу. Свекла еще и индикатор здоровья. Да, а про имбирь посмотрите мой ролик на ютубе. Называется «Имбирь – мой спаситель». То есть это тоже очень целительный и полезный продукт. Итак, первый рецепт нашей сегодняшней сыроедной вечеринки – это мой фирменный ореховый соус. Для этого нам понадобится орехи, основной ингредиент, орехи кешью, не жареные. Второй ингредиент – это кунжут, тоже белый, не жареный, обычный кунжут. Несколько капель соевого соуса, мед и вода. Все. Мы берем кофемолку и размалываем кунжут и орехи на кофемолке. Я беру стакан от шейкера, а в нем я буду погружным блендером смешивать ингредиенты. Делается соус очень быстро, и он потрясающе вкусный, при этом в нем нету соли, ну, кроме той, которая содержится в соевом соусе, если она там есть. И в нем нет сахара, потому что в нем есть мед. Все перемололи, все смешали, теперь все блендером промешиваем как следует. Так, мне нужны добровольцы-дегустаторы, Татьяна. Большой или маленький? Сыроедческий соус. Вкусненький, однако. Не сладкий? Ну вот. А теперь мы сделаем салат из помидор, авокадо, пекинской капусты, зелени. И все это просто заправим этим. Для салата, который мы собираемся заправить ореховым соусом, нам понадобится самые простые ингредиенты. Это пекинская капуста, авокадо, болгарский перец сладкий и несколько помидор. Можно добавить еще огурцы. И зелень. Вот есть зелень, мы сейчас еще зелень добавим. И огурец можно тоже, если есть. Все. Да, может быть. Потому что там эти лектины, которые у вас нет фермента для его расщепления. А вот у нас есть, нам можно попробовать.
Как разделать помело, я показываю. Поехали. Фото же. Какое фото? Мы нарезали прекрасный салат. А, ну а это что снимать? Это даже это. Сейчас мы заправлять его будем салат. Вот это надо снять. Все, приятного аппетита. Отлично, налетаем.